Пациенты кардиолога очень часто жалуются на то, что ночью они храпят. Поэтому доктор отсылает их к ухо-горло-носу. Но давайте мы сегодня обсудим эту проблему и узнаем, а каким образом храп связан с заболеваниями сердечно-сосудистой системы и с атеросклерозом. Я представляю вам наших гостей. Доктор Белла Койфман, заведующий отделением кардиореабилитации больницы Ихилов, и Марк Мельцер, диетолог, натуропат. Здравствуйте. Белла, а как часто приходится с храпунами сталкиваться? Оказывается, намного чаще, чем мы думали об этом раньше. И не так уж часто сам больной приходит и, так сказать, по своей инициативе скажет, что у него и наблюдается храп. Но весьма нередко мы задаем такой вопрос. Например, когда мы спрашиваем больного по поводу повышенного давления, например. И больной говорит: да, вот у меня повышенное давление, я знаю, вот мне делали гольтеровское исследование, то есть исследование в течение 24 часов, и оказывается, что по ночам у меня высокое давление. Естественный вопрос: есть ли у вас храп? Потому что есть прямая связь между храпом, с некоторой задержкой дыхания по ночам и развитием повышенного давления. Это всего лишь одно заболевание. Есть еще многие другие заболевания, например, диабет. Точно так же получается, что мы спрашиваем человека, есть ли у него это. То есть это один из наводящих вопросов. Поэтому... Вот сейчас, кстати, проведены новые исследования, которые говорят о том, что храп приводит к развитию атеросклероза, и ухудшение состояния при атеросклерозе приводит к инсульту. Безусловно. Это приводит к развитию атеросклероза, во-первых, прямым образом, прямым влиянием на сосуды, поскольку люди, у кого есть храп, у них есть склонность к очень, может быть, кратковременным остановкам дыхания по ночам, но этих остановок может быть весьма много. Если таких и остановок... Они могут не знать об этом, они об этом могут и не знать. Такие люди обычно в течение дня страдают сонливостью, усталостью. Они могут заснуть буквально во время беседы со своими друзьями на работе. Если человек вялый, если ему хочется постоянно спать, и он чувствует, что он не высыпается, он должен обратиться к специалисту и проверить, не храпит ли он во сне, нет ли у него остановки во время сна. Мы никогда не рассматривали храп с точки зрения диетолога и натуропата. А вот как вы видите эту проблему? Ну, в первую очередь храп происходит от дряхлости гортани, то есть тканей и сужений тканей в области гортани. Это происходит по многим причинам. Значит, в первую очередь сегодня речь идет об избыточном весе. Если мы можем заметить, очень многие мужчины, которые имеют избыточный вес, животик, нарушается кровообращение, поток кислорода и дыхание, и особенно если они спят на животе, передавливая дыхательные пути, то образуется этот храп. Кроме того, речь идет о том, что сегодня окислители очень сильно влияют на дыхательные пути. Какие окислители? В первую очередь мы говорим о никотине. Дело в том, что доказано, что люди, которые очень часто курят, у них проблема с дыхательными путями, и речь идет о том, что они начинают храпеть. Кроме того, есть определенные продукты, которые вызывают нарушения здоровья человека. То есть образуется как бы слизь, да, при употреблении этих продуктов? Образуется слизь, значит, то, что советуют диетологи в первую очередь людям, которые храпят, на ночь не есть тяжелую белковую пищу, которая бы перерабатывалась долго в желудке и не позволяла бы человеку дышать. Второе, не есть молочные продукты. Дело в том, что все молочные, даже кисломолочные, не только сладкомолочные на основе лактоза, даже кисломолочные продукты перед сном очень сильно влияют на дыхание, они создают мокроту, и человеку трудно дышать, он начинает храпеть. Специалисты по китайской медицине, они вообще против молочных продуктов, потому что они считают, что они образуют слизь, и они таким образом мешают человеку быть здоровым. Но вот в частности, они вызывают храп. Что вы советуете есть для того, чтобы дыхание было свободным вечером, скажем, когда человек ужинает? Речь не идет только о питании, речь идет о образе жизни. В первую очередь советуется укреплять
гортань. Есть простые упражнения. Ну, такие- воду набрать в рот, да, например? Кроме воды, даже общение. Очень часто многие люди сегодня замкнуты в себе, они не общаются, у них нехватка общения. Даже общение, особенно меньше храпа мы наблюдаем у женщин, потому что женщины всегда общаются. Болтливее, чем да, мужчины, болтливее. да. И дело в том, что вот этим общением они тренируют голосовые связки, они их укрепляют, и поэтому у них они меньше храпят. Кроме того, динамика. Если люди обязаны двигаться, начинать двигаться, особенно перед сном. Если человек перед сном пройдется 15 минут, у него будет кровообращение, у него будет поток кислорода, ему будет намного легче спать, он будет меньше храпеть. Не спать на животе, чтобы не сдавливать дыхательные пути. Это очень важно, потому что очень многие, особенно мужчины, любят спать на животе. Значит, поэтому советов очень много. Советуется также, мы заговорили про атеросклероз, это на самом деле окисление клеток, что приводит к разрушению всему. Свободные радикалы, поэтому в питании советуется в первую очередь из добавок брать омегу-3, омегу-6, которые сегодня очень популярны, это жирные рыбные кислоты. Эти кислоты... Есть рыбу, морепродукты. Да, есть рыбу, морепродукты, это дает защиту клеткам, дает такую пленку, которая защищает клетки от вторжения инородных тел, которая не позволяет окислителям, свободным радикалам атаковать наши клетки. Много рыбы, использовать зелень в питании. И в частности морскую водоросль. Вот. Я прерву вас на минутку. Белла, скажите, как человек может узнать, что у него есть атеросклероз? Для того, чтобы человек узнал, есть ли у него атеросклероз, тут нужно обратить внимание на очень многие факторы. Во-первых, генетический фактор. Если в семье у него кто-то из его родственников, который страдал атеросклерозом в раннем возрасте, конечно же, на сегодняшний день продолжительность жизни уже увеличилась. Сегодня 90 лет, это замечательно. Но все-таки вопрос в том, страдал ли кто-то в возрасте 40, 50 или до 60 лет. И на сегодняшний день действительно очень изменили вообще свой образ жизни. С одной стороны, мы знаем, что мы должны двигаться, и все-таки доминирует сидячий образ жизни. Питание мы все знаем, что нам нужно есть, и мы читаем это в каждом журнале, и в то же время не всегда мы что-то ищем выбираем в меню не совсем здоровое питание. То есть на это тоже надо посмотреть, потому что на сегодняшний день мы знаем, что сидячий образ жизни это тоже является фактором риска для развития сердечно-сосудистых заболеваний, то есть атеросклероза. То же самое курение. Курение влияет не только на гортань, курение влияет и на сосуды. Конечно же, и другие факторы риска. Человек должен просто-напросто померить себе давление периодически. Я не говорю каждый день. Да. То есть давление говорит о том, что у человека не все в порядке, что сосуды его забиты. И кроме того, иногда человеку лень даже дойти до своего семейного врача, чтобы сделать общий биохимический анализ крови, посмотреть, что у тебя происходит. Абсолютно так, абсолютно так. И кроме того, люди далеко не всегда знают, например, что у них вообще, что они страдают храпом, что это явление имеет место. И в таких случаях, конечно же, напарник, супруга могут помочь. И здесь вот я могу сказать, что у меня есть очень хороший опыт работы, о котором я лично, как врач, не думала об этом, скажем, лет 10-15 лет назад. На сегодняшний день многие пациенты, которые снижают в весе всего лишь 5 килограммов из 100, я не говорю из 70-75. Всего лишь 5 килограммов у них храп намного снижается, намного уменьшается, и давление, и показатели сахара в крови намного снижаются. Вопрос, хорошо, сахар, давление, а где же атеросклероз? Точно так же, как мы наблюдаем улучшение вот в этих показателях, нет сомнения, что и в атеросклеротических показателях есть изменения. То есть мы знаем, что значит атеросклеротическое поражение. Это не только развитие бляшки атеросклеротической, это еще развитие воспаления внутри бляшки. То есть любое, так сказать, любое мероприятие, любое действие, которое снижает воспалительные явления внутри сосудов, также может способствовать и уменьшению атеросклероза. Благодаря этому
мы не можем добиться снижения заболеваемостью таким вот, с одной стороны, страшным заболеванием, а с другой стороны, заболеванием, которое стоит на первом месте, по возможности его предупредить. Вот, кстати, Марк, скажите, вы как диетолог и натуропат, что можете посоветовать для того, чтобы человек держал свой холестерин, плохой холестерин в норме? Есть ли какие-то препараты, которые могут помочь человеку очистить его организм и похудеть? Безусловно, Анна. В первую очередь я бы хотел бы добавить, мы тут говорили про исследования химические, то есть те же анализы крови. Человеку очень важно проверить работу щитовидной железы. То есть в анализах это выглядит как TSH, есть T3, T4, это открытые анализы щитовидной железы. Объясните, почему? Потому что щитовидная железа Потому что влияет. щитовидная железа влияет на метаболизм, на обмен веществ, и при этом не только растет, ухудшается обмен веществ и холестерол, плохой холестерол, то, что мы говорим, LDL становится выше, а HDL хороший становится меньше, но при этом также при нарушении щитовидной железы может возникать и храп. То есть сегодня есть исследования, которые это напрямую доказывают. Значит, и к тому же щитовидная железа действует на эндокринный, гормональный фон, от чего очень сильно тоже зависит вес. Что можно посоветовать? Сегодня есть фитостеролы, так называемые, их можно купить как пищевая добавка. Эти фитостеролы очень хорошо борются с холестеролом. Кроме того, с ним борется та же омега-3, которую я советовал. Кроме всего этого, можно посоветовать людям те же фрукты, овощи. Это звучит очень банально, но на самом деле они очень хорошо борются. Гранатовый сок, чай шиповника тоже имеет положительное влияние. И, конечно же, динамика. Человек должен понимать, что во время динамики вырабатывается HDL, хороший холестерол, который способен рассасывать эти бляшки, рассасывать этот плохой холестерин, и он предотвращает эти нежелательные последствия, которые приводят к таким тяжелым заболеваниям, как инсульты, инфаркты, потому что он расщепляет плохой холестерол, он не дает тромбоцитам, тромбам накапливаться. В этом месте. Поэтому нам нужен этот HDL, мы обязательно должны двигаться, нам нужен кислород. Без кислорода, мы говорили про усталость в начале, без кислорода не работает мозг. Чтобы мозг работал, нужен кислород и сахар. Обязательно нужен кислород. Кроме того, посоветовал бы всем витамины, для того, чтобы укрепить иммунитет. И в первую очередь... Комплекс витаминов, да, но сделать акцент на витамины из группы В, потому что витамины группы В, они защищают человека от стрессов, они восстанавливают нервную систему, что очень важно при таких заболеваниях сердечно-сосудистых, держать нервы в балансе, нервную систему укреплять. Скажите, пожалуйста, Белочка, когда человек должен обращаться к кардиологу, и есть ли специальные проверки для людей в определенном возрасте, скажем, уже после 40-50, чтобы узнать, в каком состоянии сердечная сосудистая система, нет ли риска инсульта, инфаркта? Может быть, не обязательно даже сразу обращаться и к кардиологу, можно обратиться и к семейному врачу в начале, и это даже уже стоит не в 40-50 лет, а даже после 30 лет. А некоторым людям, может быть, даже и раньше при отягощенной наследственности. С другой стороны, есть ситуации, когда, да, действительно рекомендуется обратиться к кардиологу, потому что кардиолог смотрит на все более То есть строго, при храпе уже точно скажем нужно так. обращаться. Может быть, да, может быть, опять же, в первую очередь нужно это все проверить. Когда же анализы крови, на которые вот мы смотрим, вот эти скобки, эти звездочки, для кардиолога все это намного более сужается. Это не такие скобки, это вот такие скобки. И, конечно же, вот если я не буду сейчас вот перечислять те обследования, которые можно или нужно провести людям, так сказать, определенной прослойки людям, которые находятся в повышенном риске развития атеросклероза, потому что все это очень-очень индивидуально. Делать излишние обследования, например, как люди говорят, я хочу пройти виртуальную коронарографию. Если нужно, если это того стоит, да, но не надо забывать, что тоже обследование, оно обладает, так сказать, и есть определенная, так сказать, и радиация во время этого обследования. То есть врач может определить, а до конца что жизни, нужно. до 120 лет, может, придется таких обследований пройти еще где-то 50-60. Поэтому торопиться делать излишние обследования не нужно. Есть что-то совершенно простое. Или вот если здесь рекомендуют и
совершенно, я абсолютно согласна. Правильно питаться, есть овощи, фрукты, не забывать. Увлекаться овощами, но не увлекаться фруктами. Да, Не все должно быть в правильной Все должно быть в пропорции. меру. Я лично принимаю то, чтобы есть все-таки не более 2 фруктов в день. И если пить гранатовый сок, кто-то придет и скажет, я выпью литр. Мне сказали, это полезно. Мне сказали, орехи полезно. Значит, поем там Много. 20-30 орехов. Все должно быть в меру. И самое главное, безусловно, это движение. Лишних обследований делать не нужно. Есть минимальные обследования, которые, безусловно, которые нужно провести, как анализы крови и так далее. Все, что мы говорили. Спасибо вам большое за ваши советы. Мы уходим на рекламу, а после рекламы поговорим о том, почему нам обязательно нужно завтракать. У нас в студии Заи Кац, фитнес-тренер и консультант Nestle Fitness. Здравствуйте. Здравствуйте. Заи, скажите, пожалуйста, очень многие люди считают, что лучше утром не завтракать для того, чтобы схуднуть и чувствовать себя более активными, ограничиваться чашечкой кофе. Ваши советы? Вы знаете, завтрак, он является очень важной трапезой. Это тот прием пищи, который следует после долгого воздержания от еды. И именно тот прием, который заряжает нас энергией на протяжении всей половины дня, первой половины дня. И действительно, очень многие люди, придерживающиеся каких-то ограничений в питании, находящиеся на каких-то диетах, они действительно пропускают эту трапезу, потому что считают, что таким образом они сокращают общее потребление калорий за день. Но существует очень много также исследований, которые доказывают, что напротив, человек, который завтракает по утрам, он таким образом снижает вероятность того, что на протяжении всего дня он будет перекусывать тут, там всякими не очень полезными калорийными продуктами. То есть как бы более правильно распределяется энергия у человека. Совершенно и верно. Нет такого зверского аппетита, когда хочется в Да, обед съесть абсолютно все и правильно. все. Да. Я вижу у нас на столе фрукты. Вы их предлагаете есть на завтрак? Завтрак, он должен включать в себя такие пищевые элементы, как углеводы и белки. То есть это самые важные элементы, которые должны быть в составе нашего завтрака. Потому как углеводы, они отвечают именно за ту энергию, которую мы обладаем, да, на протяжении дня. Да, то это есть наша подзарядка. Да. Лучше их как утром таковая. есть, тогда не будем набирать лишний Лучше вес. их есть утром, и потом на протяжении дня их постепенно снижать к вечеру. Но почему нужно есть именно вот эти углеводы по утрам? Они преимущественно должны быть взяты из цельных злаков также. Это очень важно, потому как цельные злаки, в отличие от обработанных, они обладают такими важными элементами, как витамины, минералы и пищевые волокна. Пищевые волокна, как известно, они отвечают за более медленную усваиваемость углеводов в кровь, что делает нас на более длительный срок сытыми и более энергичными. Детки очень любят сухие завтраки и с удовольствием их едят. Есть ли смысл и взрослым есть сухие завтраки? Вы знаете, я очень рекомендую сухие завтраки, потому как это такой легкий в приготовлении, очень полезный, доступный метод позавтракать, да, способ позавтракать, потому как в одной тарелочке содержатся и цельные злаки, вот, к примеру, как у нас, да, на столе фитнес сухой завтрак, он содержит в себе и цельные злаки, и важные для функционирования организма минералы и витамины. И поэтому я очень рекомендую. Большой перечень минералов и витаминов, они добавляются и в эти кальций, злаки. фолиевая кислота, да, все это
присутствует в таких вот А завтраках. если у человека есть аллергия на молоко, на лактоз, как можно есть вот эти злаки? С чем их можно Ну, использовать? во-первых, есть молоко, которое специально для таких людей, у которых Без есть лактозы. аллергия. Они, да. То есть таким образом. Мгм. Советуете ли вы добавлять что-то еще в эти злаки? Вы знаете, в этих злаках это и целая серия существует. Они уже идут и с добавками. Но можно также добавлять и фрукты, у кого какие вкусовые предпочтения. То есть их как-то разнообразить? Размешать, да, с Мы чем-то. все ленимся утром заниматься спортом, но физкультура полезна всем. Вот советуете ли вы делать физические упражнения до завтрака или после завтрака? Вы знаете, это очень важный момент, потому как утром, конечно, это зависит от того, какая тренировка. Если вы просто просыпаетесь и хотите размяться, то бежать и готовить завтрак совсем не обязательно перед этим. Но, в принципе, рекомендуется позавтракать, ну, как минимум, чем-то легким. То есть, если это вот такая порция, то пусть она будет уменьшенная, чтобы организм подпитался, да, своей энергией, и, естественно, тренировка будет проходить более эффектно. То есть мы поели немножечко, а потом мы уже сделали не на Подзарядились, голодный желудок физкультуру. Очень часто люди потом берут с собой, вот скажем, на работе тоже не хочется идти куда-то есть и где-то перекусывать, и некоторые целый день питаются вот такими завтраками. Все хорошо в меру, да? Почему завтрак утром такими хлопьями полезен, а если человек его ест на протяжении всего дня, это может быть не полезно? Ну, потому что меню нам должно быть разнообразное. Где-то должно быть присутствовать мясо, где-то меню просто должно быть разнообразным. Если это завтрак, значит, в него включены те компоненты, которые действительно полезны с утра. Вот, поэтому сухие завтраки можно есть, и если кому-то хочется, добавлять в них фрукты Разнообразить, и да, как-то. разнообразить эти завтраки. Спасибо вам большое за ваши советы. Итак, дорогие телезрители, наша программа заканчивается. Мы встретимся с вами в следующую пятницу, а эти выходные проведите с удовольствием, отдыхайте и берегите себя и своих близких. Всего вам доброго. Пока.